Это знаменитый центр гимнастики Ирины Виннер-Усмановой. Здесь занимаются лучшие спортсменки нашей страны, из которых делают настоящих чемпионок. И среди этих целеустремленных и талантливых девочек есть и 4 якутские гимнастки. Это Алексеева Виолетта, Дарья Христофорова, Николаева Алекса и Зарина Борисова. Художественная гимнастика делится на две части. Да? Есть групповая команда и есть личницы. Вот так уж получилось, что личницы, они тренируются здесь, в Москве. Мы это только приветствуем, мы поддерживаем отношения с Центром подготовки имени Ирины Александровны Виннер. Есть у нас тренеры базовые, которые работают с нашей федерацией. У них же и тренируются наши дети. Вот, к примеру, Валерия Павловна Шкрет. Сейчас у нее тренируются 4 наших девочки. И, конечно, лидер нашей команды Зарина Борисова – это вот результат ее труда, плод ее усилий. Зарина у нас в этом году хорошо выступила на Детях Азии. Дети Азии во Владивостоке в этом году стали настоящим праздником спорта и единения. В условиях пандемии и политической напряженности этот турнир все-таки удалось провести. И главным украшением приморских арен стала художественная гимнастика. Для спортсменов все соревнования очень важны, и просто Дети Азии – это вот что-то такое родное, это же как для нас Олимпийские игры, для республики. И многие дети мечтают просто туда попасть, просто там поучаствовать, и для меня это был очень большой опыт. Они проходят раз в 4 года, и то есть попасть на них – это даже вот какая-то удача, смотря в какой год ты родился. То есть от этого же тоже все зависит. Из этих игр много спортсменов, много олимпийских чемпионов, многие через эти именно вот наши игры детские прошли дальше и добились вообще невероятных высот. Поэтому я считаю, что это очень важно, и вообще они на всю жизнь остаются в памяти. Я тоже выступала на Детях Азии как раз в Якутске в 2012 году, но у меня эти соревнования немного не сложились, не получилось завоевать медалей, но они стали для меня действительно, как я сегодня на открытии сказала, трамплином во взрослый спорт, и буквально через год меня уже пригласили после них в сборную России. Для Зарины Борисовой, лидера якутской сборной по художественной гимнастике, Дети Азии стали первым крупным международным турниром. Welcome, Зарина Борисова, Republic of Sakha, Yakutia, Russia. Когда я выхожу, мне очень страшно, а когда я начинаю упражнения, мне уже не страшно. То есть это главное, то есть тренировки, да, получается? Да. Больше прогонов делать, чтобы не бояться. А так соревнования хорошо прошли, прям отлично. Волновалась? В первый день да, во второй нет, а в третий вообще нет. Зарина Борисова, Республика Саха, Якутия, Россия. Летом туда летали во Владивосток, Дети Азии. Мы с семьей туда все поехали поддержать. Дедушка, бабушка туда летали тоже. Я стараюсь ее перед соревнованием, один раз звоню, не названиваю ей постоянно, раз позвонил, там жду результатов, она потом мне после выступлений звонит: папа, я так выступила, такие-то баллы. Потом, радуемся, иногда огорчаемся, спорт есть спорт, поддерживаем ее. Дети Азии, во-первых, это международный турнир, это международные игры, то есть это очень большое мероприятие. Побывав на нем, мы попали на маленькую олимпиаду, то есть среди стран Азии. Естественно, это накладывает отпечаток такой серьезный, то есть то, что это не просто турнир, это не просто какое-то мероприятие или еще что-то, это что-то поважнее, поэтому и уровень сам соревнований высокий. Соответственно, для нас было очень большой радостью, что мы были 7-е в многоборье и вышли в 3 финала из 4. Выступили хорошо, прошли финал, 7-е, по-моему, место заняли. Там тоже девочки были с разных государств, первые места заняли. Годом старше девушки выступали, сборная России, юниорская. Мы своих. Сибирский
округ назад оставили. Ну, вот так достойно выступили. Первые международные соревнования. Девочки были намного опытнее, чем она, может быть. Но я считаю, что это хороший результат. То есть войти в 8 сильнейших, войти в финалы, это вообще, в принципе, для такого вида спорта, это же олимпийский вид спорта, это хороший результат. И она уже для себя победила, что она просто дошла. В этом случае Зарина, безусловно, победитель, потому что самый главный соперник – это она сама. Ты видишь результат своей работы. Но в то же самое время после соревнований ты спускаешься с пьедестала и заново начинаешь все в зале. На данном этапе нужно просто продолжать в том же направлении, с тем же усердием, с тем же желанием, и тогда непосредственно результат не заставит себя ждать. Дети Азии прошли, а у Зарины начались снова тренировочные будни в зале подмосковного центра художественной гимнастики Ирины Виннер-Усмановой. Ну вот мы приходим, сначала разминаем шпагаты, садимся на растяжку, потом разминаем спину, делаем подкачку, распрыжку и прогоны уже. А потом хореография в конце или танцы. Но мы сначала прыгаем в грузах всю распрыжку, вот 400 грамм, потом на прогоне уже легко, без груз. Мы тренируемся 6 раз в неделю, по 5 часов. То есть 4 часа основная тренировка и час дополнительной дисциплины. Это хореография, либо танцы, равновесие, прыжки, отработку такой базы. И непосредственно потом уже мы работаем каждую свою программу. Это тяжело. Каждый день заставлять себя приходить в зал. Это нужно иметь очень большую любовь к этому занятию. Да, в принципе, любовь к художественной гимнастике, чтобы каждый день преодолевать себя, приходить в зал, начинать сначала, то есть возвращаться к каким-то ошибкам, что-то не получается, это вот все отрабатывать. Но это в то же самое время приносит очень большое удовлетворение, когда на соревнованиях у тебя это все складывается, получается. Это многочасовые тренировки, это можно провести в зале и 12 часов, и один элемент нужно отрабатывать там 1000 раз, чтобы выйти и с такой вот легкостью сделать, чтобы люди подумали, обычные зрители, чтобы они подумали, что это на самом деле легко. На самом деле это очень сложно. Это и растяжка, это и физика, это постоянное ОФП, это постоянно нужно себя держать в тонусе. Еще больше. А почему 3-й прыжок на месте? Каждый прыжок двигаться надо. Я начала заниматься в 4 года. Дедушка Роман, он сказал, что я пошла к Виолетте. Почему? И вот мама привела. Ну, не знаю. Она когда маленькая была, она очень энергичная была девочка, такая шустрая. Везде она бегала туда-сюда, всех дергала. Ну, такая энергичная девочка была. В то время Виолетта Семеновна тренировала детей в Чолбоне. Вновь открывшийся спортзал был в то время, ну, то есть бассейн. Там мы начали первые тренировки. Зарина приехала с мамой. Она была очень таким пугливым ребенком. То есть она не поняла, куда ее привезли, для чего. И я, конечно, благодарна в этой степени ее маме, которая дала ей время на адаптацию. Потому что первый месяц Зарина не тренировалась. Она сидела у меня на коленках всю тренировку. Она боялась девочек, она боялась вот этого большого пространства. И как-то вот так вот потихонечку я ее так вот вливала именно вот в эту жизнь, в эту художественную гимнастику. То есть она полностью себя отдавала любимому делу. И родители, несомненно, ее в этом поддерживали. У нее бабушка с дедушкой замечательные, которые вот прям все вот старались для нее, вот лишь бы, чтобы она вот тренировалась, чтобы ее там никто не беспокоил. Мама всю себя вкладывала. Но это очень сложно. И на самом деле я восхищаюсь такими родителями, которые полностью себя отдают ради того, чтобы ребенок занимался тем, чем вот ему нравится. Красивый вид спорта. Сейчас по всей России как бы развивается этот спорт. В республике очень сейчас развился. Так поддерживает нас федерация наша. Соревнований проводится много очень сейчас здесь, в Якутске, для разных возрастов. Каждый год чемпионат республики, там открытый чемпионат Арктики, по-моему, еще. Этот вид спорта развивается. По массовости очень много детей занимается. Я знаю, тут несколько клубов, по-моему, есть в Якутске.
Но чтобы стать настоящим чемпионом, только поддержки родителей недостаточно. У нее уже с рождения был такой характер. Родилась уже вот с таким вот характером, и мы его просто совместно направили вот в нужное русло. Упрямая такая, упертая. То есть если она чего-то не захочет, она это делать не будет. Если ей что-то нравится, она это захочет делать, она это будет делать вот до последнего, пока вот она не добьется своего. То есть она вот такая вот. Это единственный ребенок, которая в 5 лет уже одна, без мамы, без родителей, со мной ездила на сбор. Ну, тут в городе она как бы побеждала. Потом мы ее отправили туда, в Москву. И как бы до сих пор там занимаемся. Центр гимнастики в Новогорске, туда, зачислились, получается. Общий консилиум был, и приняли решение ее туда отправить. Зарина попала к нам, ей было, по-моему, если не ошибаюсь, 8 лет, то есть совсем маленькой, но она очень была трудолюбивая, она это, и такое остается. Она очень координированная, она способная в плане работы и очень терпеливая. То есть у нее есть все качества, которые должны быть у спортсмена. Трудолюбие, усердие, координация в нашем виде спорта, желание, самое главное желание. Порой, конечно, да, оно пропадает, но всегда приходится находить какие-то мотивационные пути, чтобы направить ее, дать ей возможность, чтобы она понимала, для чего это, какая-то реализация, какой итог из этого всего будет. Первый год тяжело было, она мне звонила, плакалась, папа, забирай меня отсюда. Сейчас уже первый год мы так прошли, и второй год уже нормально был. Сейчас вообще нормально. Она уже там своя. Сначала я скучала, но сейчас тоже, не сильно, как в детстве. Но все равно же звоню им каждый день, нормально. В плане самостоятельности на Зарину можно положиться 100%. Она все знает, она может себя полностью всем обеспечить на нее. То есть я, как взрослый человек, могу на нее положиться, что я могу дать ей задание и забыть про это, потому что знаю, что моя гимнастка всегда мне поможет и сделает, и будет рядом. Я люблю ленту больше всего. Почему? Она у меня лучше всего получается. Когда она летит, я ее не вижу. Что делать? Там шины я могу делать и не видеть, а потом, когда она приземляется, уже ловлю. 4 вида. Обруч, мяч, булава, лента. Зарина, мне кажется, ей поддается все. Она может работать со всем. То есть у нее одинаковое желание, трудоспособность, любовь к каждому предмету и, соответственно, результаты в любых видах. Может быть, чуть-чуть хуже мяч получается. Она всегда с ним камень преткновения. Но, тем не менее, на детях Азии мы его сделали чисто. Любой вид спорта, он очень сложный. Художественная гимнастика, он сложно-координационный вид спорта. Это нужно стараться всему научиться. Это и акробатика, это еще при этом нужно красиво танцевать, это нужно красиво двигаться. Это нужно исполнять сложные элементы. Правила, каждый олимпийский цикл, они меняются. Сейчас с этого года вступили новые правила. То есть и сложно перестроиться. Многие девочки не доходят до финиша, потому что они или физически, или морально они ломаются. И здесь очень важна поддержка близких и поддержка тренера. И, конечно же, мечта, вера в саму себя. Зарине сейчас 14 лет. Она разносторонне развивается не только в гимнастике, у нее много увлечений. И можно быть уверенными, что в будущем ее ждут новые победы. Максим Кардозу, Валерия Наумова, Джур Березкин и Артем Алексеев. Якутск, Москва.